О, ребята, мы уже покушали. Вот у нас такой костерчик шикарный. Только вот заехали покушать. Ну, только костер начали разводить. И уже он там уже у нас горит флажок. Если видно, конечно. Ну, метров 150 может от нас. Тут недалеко. Вот так вот мы здесь сидим. Кушаем. Такой у нас костер здесь. Костерчик хороший. Вот такой вот костерчик. Вот наш буран. Поймали, короче, 4 щуки, получается, и одного налима. Но еще не вечер. Я думаю, что еще поймаем. Потому что туда-сюда ездим уже. О, смотри, и там клюнуло. Смотри. И там упала у нас самоловка. И там клюнуло. Елки-палки. Тут можно ездить без конца, по-моему, по кругу. Живцов наловили. Клев здесь отменный. И больших окуней натаскали. Вон там вот. Тоже где речка. Так что такие дела. Ну ладно, еще может снимем. Вот такое озеро здесь замечательное. Сколько мы уже здесь щук наловили. Так что такая дела.